Всем доброго дня. Сегодня у нас жареная картошечка. Лучок, перчик красный сладенький. И, конечно же, внизу сало есть. Нарезал такими кубиками маленькими сало. О, обалденный аромат идет. Ой-ой-ой. Сейчас будет такая картошечка румяненькая, вкусненькая. О, будет супер. Светланка захотела картошки. Я думаю, быстренько раз-два пожарю. Светлана говорит, давай я. Говорю, нет, ты так не пожаришь, как я. Не, я люблю сам картошку жарить. Мой отец тоже картошку жарил. Но он еще любил яйца добавлять, но я не люблю. Он разбивал 2-3 яйца еще сюда в картошку. Я так не люблю. Смотри, какой я щавель купила сегодня на озерке. А где ты купила такой щавель? На озерке я сегодня заходила, купила на озерке щавель, вон базилик. О, посмотри, какой он крупный. Угу. И редисочку взяла сегодня. А базилик пахнет. А, классно. Я его сейчас помою. А базилик я сразу на кухню зашел, думаю, что так запах такой? А, еще и редиску взяла. Ты хочешь салат сделать? Нет, скорее всего, ее просто есть селедка, я ее просто порежу на тарелочку. Кто хочет, сам себе. А щавель сейчас его рассложу, пускай Крупный, немножко крупный, такой классный. высохнет, я его потом порежу, заморожу, будет зеленый борщик. Ну да, зимой пригодится. Да и не с нашего огорода, не? Нет, у нас такого нет. А с базара, а елки-палки. Я думал, с нашего огорода, думаю, ничего себе, на нашем огороде появился Какой у нас щавель. надо чернозем иметь, чтобы у нас такой щавель гарный вырос. Ну да. И у нас такой щавель, у меня был щавель, но он не настолько классный, как этот. Не-не, у нас так, был он такой маленький. Маленький, да. Чуть не конский щавель. Вот такая картошечка вышла с помидорчиками, с огурчиками. Еще и селедочка у нас. И по 50 грамм до картошечки, до селедочки. Картошка по-мордовски. Но это я не знаю, что она по-мордовски. Тут сало есть. Ну, вкусное, правда? Солить не надо, не? Не надо. Соль нужна только, если, может, кто-то хочет огурец. Ловил я сегодня на Самаре. Словил пару карасей. Выпустил маленький, одного оставил. И решил прийти сюда, на это озеро. О, сирена. И маленького такого карасика забросил на щучку. Посмотрю. Видите, как плавает поплавочек. Может, словлю щучку. А вдруг с полчасика побросаю. Не будет, то не будет. То пойду тогда домой. Я бы знал бы поплавочный, взял бы удочки и ловил бы на поплавок. Что-то на Самаре такие караси мелкие. Крупных нету. Не знаю почему так. Слабо берет. Решил на щучку. Может, возьмет. Попробуем. Сейчас увидим. Я только забросил минут 5 или 10. Вода сошла, видите, как мелко. Там как раз такие коряги. Ну туда еще раз заброшу, туда в правую сторону. Может, там щучка и ходит. Пока не видно. Бо не раз як прихожу, то видно, як щука ходит. Малек сразу. О, елки-палки. Вже 3-й или 4-й раз воздушна тривога. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Ничего у меня не получилось. Перебрасывал. Карась у меня слетел. Наверное, засильно крупный. Буду собираться. Не мой день, как говорится. Место хорошее. Надо будет приехать сюда на выходные. 'Суббота или воскресенье.
и половить. Вот, только на поплавок. Надо взять поплавочные удочки и попробовать половить здесь. Прикормить место неплохое. Тут кто-то камыш поубирал, посрезал. И тут все было в камышах. На Самаре нема смысла ловить, не знаю. Что-то мне не нравится. Там мне пацаны говорили, что мелкий карась берет. Это правда. Неохота. Время только убивать. Поеду домой, что буду делать. Во дворе порядок наводить надо. Да и маму. Уже так неохота оставлять надолго. Ну, часа 2 я ее оставляю, на 3. Так, чтобы на полдня. Вот так я ее не оставляю. Да и рыбаков почти нету. Там один мужик сидит. Когда я приходил, то он там сидел. Проходился там, то видел его. Обычно здесь я ловлю, то нормально были карасики. Сейчас уже все. Может, надо было мне здесь попробовать забросить. И вообще вода ушла. Ну, здесь я щучки хорошие ловил на этом месте. Но, увы, у меня уже нету малька. А надо было, чтобы поплавочный. Удочка была поплавочная, то тогда мог бы наловить малька. А так-то не получится. Кто-то костер разжигал, шашлыки, наверное, делал. Ну, мужчина тут сидел, уже ушел. И нету его. На этом месте был. Так она ничего не ловится, то что сидеть. Да, у нас пожар у соседей. Это я шучу, пожара нету. Ну, палят листья, видите. Я думаю, что такое дымяра, такой, что страх. А вы же говорили, что не можно поджигать. За это штраф. А люди поджигают. И для чего так делать? Наши окна открытые, дым заходит в хату. А кто еще и белье повесил на улицу? Что это нормально? Это же не где-то не в колгоспе, где-то на поле. Взял, поджег, и все, где-то там большой огород, я согласен. Что нету домов мало. А то ж тут дом на доме налеплено, и каждому дым заходит. Да играется, что кто-то возьмет, позвонит и будет платить штраф. А что 4 дня тому назад вообще был поджог, то так аж пламя аж до верха шло. Сейчас тем более сухо, дождей нету, не дай бог, где-то трава пойдет и пойдет. А даже эти деревья могут загореться. Там же никто не живет сзади забора. А дым аж черный. Непонятно, что одни листья там только горят. Мне кажется, что там все подряд, наверное, горит. Поджог, бог знает что. Вот посмотрите, какое пламя валит. Я не в том смысле. Я понимаю, что надо поджигать листья, чтобы было и удобрение, и не хотят выбрасывать. Но не до такой степени, видите. Оно ж искры вверх летят. О, жар. А не дай бог на машину попадут. Да даже кому-то на крышу залетит и загорится, у кого крыша деревянная. Это я считаю, что это ненормально. Что это ненормально.
Тем более большинство никто не поджигает. Смотрите, какое пламя валит. Разве так можно? Ну, там вообще, смотрите. Ну а если оно пойдет там, где сухая трава, то это будет капут. Пожар будет, галимый пожар будет. Я специально взял лавочку и выше забора залез. Посмотрите, как оно горит. Ты наш Мурчик пришел. Он не боится огня. Сейчас я тебе принесу покушать. Сейчас, малыш, принесу тебе покушать. Да, у него мордочка стала большая, такая крупный стал такой пацан, крупный. Ешь, ешь. Сейчас я тебе еще принесу. Сейчас я тебе макароны принесу, хорошо? Молодец, пацан. Да, он поправился хорошо. Сейчас я принесу, сейчас. О, сейчас я... Не, Мурчик, сюда. Вот это твоя тарелка, на. Вот тут твоя тарелка, ешь. Все тебе, дорогой. Вот так. Сейчас как раз прохладно стало. Кушать хочется, скажи, не? Молодец. Не только он корм ест, как говорится, а все подряд. Вот так, макарончики по-флотски ест. А тот палит ему все равно. Трещит аж. Аж трещит. Ну, молодец, пацан. Ну, сегодня чистенький пришел. Не выкачался нигде. То не раз приходит такой грязный. Уже, видать, по огородам не лазит. Сейчас и сиамская припрется. Но она чуть попозже. Сейчас придет. Но я ей оставил тоже покушать.